Дорогие болельщики, поздравляю вас с Новым годом. В 2014 году мы ставили перед собой цели. Некоторые из них достигнуты, многих еще предстоит достигнуть. Для этого в Новом году нужно смело признаться себе, чего хочешь. Тогда мечта станет реальностью и превратится в цель. Желаю всем нам оставаться смелыми. Смелость берет не только города и сердца, но и ледовая арена. Верьте в себя, и все получится. Крепкого здоровья, счастья вам и вашим семьям. Успехов в новом 2015 году.